Сьогодні у нас буде дуже веселе та цікаве інтерв'ю. Познайомимося з ведучим багатьох свят, модних показів, концертів, вечірок та інших заходів. Неординарний, сміливий, добрий, завжди веселий ведучий Вел Йохансон. Доброго дня, Вел! Вітаємо. Привіт, привіт, дівчинки. Ну, вы столько обо мне рассказали, наверное, что я, я еще столько не знаю, сколько, сколько вы знаете. Ну, на самом деле, я еще являюсь и диджеем, как вы сказали, да, и ведущим многих мероприятий и фестивалей, и радиоведущим, и шоумен, я и саундпродюсер. продюсер. Короче, у меня очень много всех регалий, таких, ну, о которых я мало говорю. Но, в принципе, можно обо мне найти все это в интернете. Вот вы профессиональный ведущий. Скажите, что вас прибавляет в этой профессии? Ну, как, как ведущий, мне нравится в первую очередь, конечно же, общение с людьми. И я, ну, насколько я постоянно на позитиве, поэтому я вот люблю передавать всю эту энергетику людям. И, конечно же, ну, за счет мероприятия, когда ты что-то проводишь, что-то даришь, что-то хочешь рассказать, что-то хочешь показать. Ну, вот это в этом и весь кайф, вот, не знаю. Это, это не передать, это все на таком эмоциональном уровне, поэтому... Поэтому и нравится то, что я делаю. Что а что найти в вашей работе? Ну, самое интересное, наверное, это то, что ты постоянно где-то в путешествиях, где-то в каких-то разъездах, где-то новые места, новые локации. Вот, ну, это, наверное, самое интересное. Ну и, конечно же, новые люди, ты постоянно с кем-то знакомишься, кто-то что-то, ну, какой-то опыт, возможно, тебе передает, либо ты кому-то передаешь. То есть, ну, вот это, я думаю, самое интересное. Ну, а наиващее, наверное, это особенно, когда у тебя забит график настолько, что ты просто не успеваешь спать. Это вот как было у меня перед Новым годом, там две недели просто одних мероприятий, какие-то корпоративы, концерты, фестивали. И, ну, иногда просто ты приезжаешь домой под утро уже, и тебе уже надо с утра просыпаться, чтобы куда-то ехать на, на, на какое-то другое мероприятие. Поэтому, вот, наверное, вот это самое наиващее, когда ты просто не успеваешь спать. Ну, а так вот просто, когда ты делаешь то, что ты любишь, то оно тебе приносит просто кайф. Я впевнена, у вашій роботі завжди є щось несподіване. Розкажіть, будь ласка, про найяскравіші несподіванки, які з вами траплялися. Ну, такого хватает на любом мероприятии, я бы сказал, даже на каждом. Но самые, наверное, яркие такие неожиданности были э, вот как, когда я играл ну, в качестве диджея в одном клубе и танцевали девочки, пиджейки, и одна из них подскользнулась, и ну, задела диджей плейс, на котором стояла аппаратура. И у меня получается э, просто выключилась одна дека, ну, с которой я играю. То есть, ну, это ну, как как диджей, многие знают, там, что есть две деки, есть пульт. И вот у меня одна дека вообще выключилась, и мне нужно было максимально быстро все сообразить настолько, чтобы пока играет одна песня, чтобы ее потом свести с другой. Это, ну, как бы один из таких самых ярких моментов, неожиданных. И, конечно же, большинство мероприятий каким-то образом, но происходит на импровизе. Постоянная импровизация, потому что иногда даже сценарий, который тебе дают, или ты сам пишешь его, бывает не всегда соответствует тому, вот именно той ситуации, которая которые происходят на каком-то мероприятии. Потому что бывает такое, что резко-резко ну, вот, все сразу меняется, мгновенно, и тебе нужно, даже не глядя в сценарий, сразу быстро-быстро что-то от себя, но чтобы при этом еще люди не скучали, как-то их зажечь, как-то их завести, чтобы ну, это было мероприятие интересным. Поэтому ну, это постоянно какие-то эмоции но и происходят. Что-то неожиданно оно есть на любом мероприятии такое. Еще на секрет, что планируете наибольшим часом? Ну, в самое ближайшее время, это, конечно, уже на следующей неделе у нас будет премьера нашего официального ремикса вместе с диджей Кристиен на украинскую группу Green Grey и песню «Под дождем». Собственно, практически <laughs> такой песни, под которой мы сейчас стоим, да, «Под дождем». Это будет официальный ремикс, то есть это будет у нас там с фотосессией, с промо, со всеми. Ну вот, если кто знает, вот мы буквально недавно написали мешап микс на Тамерлана «Соленые потоки ветра» и были, ну, был мешап вот микс у нас на «Мозги» песня «Вертолет». Вот, и, конечно же, у меня есть еще авторский трек, который еще никто не слышал и, и не видел, потому что я абсолютно никуда его не выкладывал. Э, жду пока ответа от э, европейских э, и мировых лейблов. Вот, поэтому в ближайшее время, конечно, ну еще еще буду писать музыку. Я же, так, являюсь сам продюсером, поэтому пишем пишем. Ну и, конечно же, возможно в скором времени еще будем снимать клип. То есть это вот самые такие ближайшие. Ну а то, что там в ближайшем будущем, это, конечно, ну еще масштабно все это, конечно, рассказывать и рассказывать. Я чула, что вы работаете на радио. На какие вылетах? Та что вы чувствуете после эфира? Да, это так. Я являюсь радиоведущим самой счастливой радиостанции планеты Happy Radio. Это первая в Украине 3G радиостанция, но уже как бы уже и 2G есть, поэтому можно даже э, наше радио слушать и в метро, находясь даже. Э, то есть это не, не FM, как бы ну там нет волны, это просто вот, вы заходите в интернет, it's happyradio.com сайт, и просто можете слушать вот в онлайн режиме, у кого есть 3G связь, без проблем, слушайте, потому что ну, мы как бы у нас радио более нацелено на Европу, на Америку, то есть у нас очень мало э, русских, украинских песен, то есть мы как бы ну, немножечко ломаем стереотипы от э, тех радиостанций, которые звучат на FM волнах, поэтому вот так вот. Расскажите, пожалуйста, про наиболее интересные и наиболее проекты, в которых вы брали участие. Ну, один из проектов это был X-Factor 3, но было у нас там закрытое прослушивание, тогда тестировали как раз Тину Кароль, то есть не было Оксаны Марченко, было только ну, Игорь Кондратюк и Тина Кароль. Вот. То есть у нас было там человек 15, наверное, от силы, вот. и вот как бы это один из проектов таких, ну вот я цель поставил, да, я туда попал, вот, ну дальше как бы я не шел уже, то есть, ну, ну посчитал, что это мне не интересно, то есть я как бы не люблю, когда мною как-то руководят, управляют, поэтому я всегда сам, сам, сам. Вот, один еще тоже принимал участие в съемках "Файна Украина", вот был тоже тогда блок, рождественский снимали еще с Димой Каляденко, также принимал участие в рекламе Макдональдса, вот это был еще 2008, по-моему, или 2009 год, вот, а так постоянно в каких-то каких-то проектах снимаюсь, то есть в какой-то рекламе, в каких-то роликах, в клипах снимаюсь, то есть, ну, так как у меня преобладающее большинство, так количество дату поэтому ну, меня стараются везде брать вот просто как бы для для картинки, для яркости какой-то. Вот, ну, очень много проектов, на самом деле это то, что вот самые такие масштабные, то я да, вспомнил, а так, ну, очень много, которых просто приглашают, ну, как бы, даже для массовки или вторые второстепенные роли, то есть, ну, очень много таких. Якобы тут из до работы. Где эти секреты? Расскажите, я вообще секрет. Ну, в принципе, секретов как таковых нет, но смотря в каком плане ты будешь, ну или в какой роли ты будешь на каком-то мероприятии. То есть, если это как ведущий, то, конечно, там готовиться надо. То есть, какой-то сценарий однозначно. Ну, тут еще зависит, насколько ты креативен, то есть, насколько ты общителен, как, как ты можешь общаться с людьми, то есть, ну, как ты можешь владеть импровизацией. То есть, ну, вот. И если как диджей, конечно же, нужно готовить плейлист какой-то однозначно. Тоже, смотря в каком клубе ты играешь, какая публика. То есть, это надо все чувствовать. Ну, это как бы зависит от самого человека, от таланта, конечно. И, конечно, насколько быстро он может сразу подстраиваться под ситуацию, то есть под какую-то, бывает, даже неожиданную ситуацию. То есть это, ну, все зависит от человека, насколько он любит свое дело, насколько он хочет в нем развиваться. То есть ну, вот так вот все пошагово. А так, ну, особо секретов никаких. Просто бери дело, и все. Я на что вы успешно творчая людина мрієте. Расскажите, пожалуйста, про свои мрії, звичайно же, если не секрет. Ну, о глобальных прям мечтах, так я не знаю, как это озвучивать. Ну, ближайшее, конечно, но ну, очень хочется э, стать всемирно известным диджеем, там саунд продюсером. То есть, э, так как я пишу музыку, то, конечно, хочется, чтобы большинство людей об этом слышало, об этом знало. Вот. Но ну, а так любой творческий человек, он однозначно, да вообще любой человек, он должен мечтать. Это ну, без этого не бывает, то есть, если ты не мечтаешь, ты просто как растение и все, то есть, ну, тобой руководят. Когда ты мечтаешь, но при этом еще пытаешься как-то, не знаю, там, э, визуализировать, да, то есть, ты уже представляешь, что оно твое, э, то понятно, что мечты они приближаются постепенно к тебе, поэтому надо, ну, надо не бояться мечтать, вот что я скажу, и мечтать как, как можно чаще, то есть, ну, вот, вот, и все, ну, вот секрет такой. Уважайте еще с людьми, ты хочешь стать успешным и ведомыми Э, хочется пожелать, конечно, э, если вы чего-то на самом деле хотите, э, именно всем сердцем этого хотите, просто берите и делайте все для того, чтобы э, вот это именно ваше желание э, каким-то образом превратить в реальность. Э, не слушайте никого, кто будет вас от чего-то отговаривать или что-то э, вот не верить в вас. То есть вы просто берите и делайте то, что вы любите делать. И, конечно же, э, тогда я уверен, э, там, где вы будете стучать, просто там двери от будут открываться перед вами однозначно. Поэтому э, мечтайте, верьте в себя и просто делайте все. Дякуем вам за интервью. Мы желаем вам успешной творческой карьеры, с друзей, и здействення всех ваших мрей. До новых Спасибо, девчонки. Мне очень приятно было с вами находиться здесь. Ну а вам я желаю не останавливаться на достигнутом идти, идти, идти. То есть просто сломя голову, вот если вам это нравится, берите просто это и делайте тогда у вас обязательно все получится. Ну и, конечно же, хочется пожелать вам мирового признания. То есть это, наверное, выше всех похвал и всех там каких-то целей, которые вы ну, буквально, может, еще мало мечтаете, но мечтайте больше глобально, и тогда будет все притягиваться. Подписывайтесь на наш канал Mixbull. У нас еще много интервью и сюрпризов. До новых встреч. Пока-пока.